Добрый день, уважаемые господа пчеловоды. Решил сегодня снять такой ролик на тему борьбы с грызунами на пасеке. Сегодня 16 января. Как бы делать особо нечего. Вот предлагаю вашему вниманию такой сюжетик. Так я взял такие мышеловки механические. Сейчас их от хлебушек приготовил. Масло подсолнечное. Ну и также мне посоветовали вот такой способ борьбы. Это закопать баклажки с хлебом. Как бы теоретически мышь должна туда залезть и не вылезть. Вот сейчас будем ставить эти устройства. Так, мышеловочки наши заряжены. Сейчас пойдем... Расставим их. Так, одну сюда. Ну сюда сработал. Сейчас переделаем. Ну сюда. сюда. Всем. Будем ждать результатов. Итак, господа пчеловоды, возвращаемся на мой тачок. Давайте проверим, что же мы поймали, кто попался мышеловки, расставленные вчера. Напомню, что я ставил вот такие вот баклажки с хлебушком. Первая, как видите, пустая. Идем дальше. Так, здесь у нас достаем, достаем устройство. Как вы видим, значит, сработало. Но ничего нет. Дальше идем. Так, идем дальше. Брысь. Так, что же мы видим здесь? М -м -м, картина печальная. Ой, жалко. Вы видите? Вот такая птичка-синичка попалась у нас. В наше устройство, к сожалению, прибило ее. Дальше смотрим. Так, здесь уже повеселее, скажем так. Ну конечно, не для нас. Мышь нах на смерть ее прибила. Идем дальше. Так здесь тоже так тоже здесь кровь и перышки. Видимо тоже синичка попалась. Да, надо сделать выводы и ставить все-таки более труднодоступное место. И вот еще одна у нас там мышеловочка. Но она не сработала. Пусть стоит. Итак, раз, два, три, четыре, пять. Последняя баклажка у нас тут здесь закопана. Пустая. Вот. Вот такой имеем результат. и спеть. Фу, фу, Васька, тикай. Вася интересуется птичкой. Вот такой имеем результат. Видим, здесь мышь, здесь синичка. Тут сработала и одна пустая. Что ж, будем ставить дальше, уничтожать грызунов. Спасибо за внимание.